мы увидели новость, что кто-то выкинул домашнюю крыску. И вот второй день подряд мы ходим ее по лесу и ищем. Давай переворачивайся, что там? Целый, нормально все? А у него наверху было. Ну, короче, ситуация как-то так. Нас уже приняли разочек. Но благо отпустили, потому что оказывается, что не мы одни ходим, ищем бедного крысюка. Вот, и у нас есть мешочек и корм. Наше прямое доказательство. Кому нечего делать, приезжайте в Строгинский лес и искать крыску. Она бело-серая, если что.